Вкусное спасение от кашля. Целебное масло какао. У него множество полезных свойств. Противовоспалительное, заживляющее, регенерирующее, противокашлевое, обезболивающее. Рекомендуется рассасывать кусочки масла размером с горошину 5-6 раз в день. Это снимает першение, боль и смягчает горло. Растирать с маслом грудь и спину. Это улучшает циркуляцию крови и помогает лечению дыхательной системы. Применять для профилактики, смазывая слизистую носа, создавать барьер для инфекций. У масла какао крайне мало побочных эффектов, поэтому его можно применять даже маленьким детям. Противопоказания к использованию – это аллергия и индивидуальная непереносимость продукта. Этими целебными свойствами обладает только натуральный, настоящий продукт. Где такой взять, расскажем в комментарии.